Всем привет, с вами Марс 1500К и 17. Белая лягушка, и сегодня мы будем играть в игру Метель, но только уже в реальной жизни. Да-да. Ой. Некоторые не знают, что это за игра, но это игра, где надо сбежать от маньяка. Маньяк будет наш буэтик. Да, я буду маньяком, а он будет сбегать. Короче, вот Не это будет ключ от двери, вот это, от двери, чтобы ее открыть. А там будет еще одна дверь, чтобы чтобы из нее выйти, тебе надо будет вот эту дверь ты откроешь вот этим ключом. Он будет спрятан где-то, я его спрячу. А вот этим ключом ты должен... Нет, тебе надо дальше, знаешь, что сделать? Открыть. Вот так, смотри. Вот сюда вот. Приложить. Вот его вот сюда. Потом открыть. Подойти. Открыть. И все. Просто вот сюда подойти, и все. Ты выиграл. Чтобы эту фигню найти, которая открывает эту дверь, надо сначала эти ключи найти. Да. А эти ключи где-то спрятаны, да? Конечно. Так, знаешь, что сейчас? Мне будет сложно. Сейчас ты идешь. Так, нет, ты там чур не подглядывай, понял? Чур подглянешь, я буду все перепрятать. Давай дальше вот так сделаю. Ты еще этот мешок потом снимешь. Все, давай. Сейчас я приду. Что это за мешок, интересно? Так, это страшно. Это наш знаменитый балкон, который так, сейчас. Посмотри. Есть и плюсы, и минусы. Тут однокомнатная квартира. Плюс, что он может быть примерно недалеко. А минус то, что... Это ключ будет еще от бани. Я его тоже спрячу. Ай! Я его тоже спрячу в баню, окей? Ой, фу, ты не в бане, а это ключ от бани. Я его где-нибудь спрячу, окей? Разворачивайся. А в бане Все, будет ключ. Потом все узнаешь. Мешок надевай и отворачивайся. Я говорю, ты этот мешок должен будешь снять потом. Давай, так, снять. Мешок на мне надели. Это наш собор. И еще ключ, который от двери, чтобы ты вот так вот открыл и потом вышел. Это знаешь что? От этого надо будет код найти. Ты думаешь, что это все так просто, что ли? Нет. Блин, есть один минус. Ты все равно, тут однокомнатная квартира, ты везде. Нет, я только на кухне буду. Ладно, все, отворачивайся. Он будет только на кухне. Ждем. Так, интересно. Будет маньяк. Марс. Я все спрятала. А у меня один вопрос. В зале? Не все в зале, не все. Понятно. Ты в мою комнату можешь проникнуть? Но это будет сложно. Ну как сложно? Я могу просто отвернуться или зайти вон, допустим, шкаф. Это будет какая-нибудь душевая, типа.